Привет, вы на канале Анюткины раскраски. Сегодня покажу вам книгу «Ветер уносит цветы» от Ольги Головешкиной. Книга мне очень понравилась, хоть здесь и нету в основном раскрашенных рисунков, кроме вот этого титульного листа, он был пробный. За другие я так и не взялась, потому что пока побаиваюсь браться за них. Не уверена пока я в своих силах, в общем. Бумага белая, очень плотная, выдержит как обычные карандаши, так, я думаю, с акварелью хорошо справится. Рисунки у нас детализированы, хорошо прорисованные. Их здесь очень много. Как есть животные, птицы различные, рыбы. Цветы очень мне нравится, что рисунки как бы законченные. Нету нигде обрезанных рисунков, обрезанных деталей. Ничего не нужно дорисовывать. Либо что-то доделывать. За раскраску за эту я пыталась, конечно, взяться несколько раз. Но в основном открывала ее, пролистывала и обратно убирала в дальний ящик, потому что, как говорю уже, что как-то побаиваюсь ее немного. Но все равно когда-нибудь возьмусь за нее. Рисунки разнообразные, очень красивые, мне очень они нравятся. Красивый нотик. Книга толстая, много рисунков. Переплет у нее прошитый, как можно увидеть, проклеенный, что мне тоже очень нравится, так как обычно проклеенные раскраски очень быстро разваливаются. Несмотря на то, что некоторые попадаются очень красивые, их приходится как бы собирать по частям потом, в конечном итоге. Вот рыбки пошли. Разворотов очень мало. В основном каждый рисунок на своем листе. Рисунки двухсторонние. Но с счет того, что бумага очень плотная, вряд ли будут пропечатываться любые материалы на другую сторону. Но лучше попробовать, я думаю, либо на первой страничке материалы, либо на последней. Там тоже будет небольшой рисуночек. Там, возможно, можно попробовать. Такие уже вот пошли, с одной стороны животные, с другой стороны цветок. Вот об этом я говорила, о маленьком рисунке. Вот, в принципе, и все. Если у вас есть такая раскраска, и вы ее уже раскрашивали, поделитесь своим мнением о ней. Ну, а вас я поблагодарю за то, что вы досмотрели до конца. И жду вас снова на своем канале. Пока-пока.